Ola just caught a fish. I don't know what it is. No. Keep it tight. Keep it tight. What is it? It is a pike? Ah. No, no, no. Well, walk it that way, Ola. Hey, that was fun, huh? Эти щуки за них другое. Ты должен делать фарин очень долго. Сейчас они увидят эту щуку, они тут больше плавать не будут. Оля, тебе помочь отпустить? Оля, ее нужно взять. Давай, я возьму. See, how's crosswind landing? Nope. Cross. Вау! Какая большая! Третья из этих шеи. Чиряк уже витяет. Що він вже порватий? Це бик, сон какой я поймал. So you're using the jigger. Show me the fish, show me the jigger. Сейчас я потом помою. Когда я его уже буду сейчас. Я буду еще маму ее оставить. Yeah, we'll keep it. А ну открой ее пасть. Может мне сейчас укусить. У нее глазки. Она вам червяка destroyed уже.